1 мая мы приехали с целью провести э, своего рода террористический акт для э, э, подорвать доверие населения к власти. Но поскольку не было подходящего момента, это пришло, ну, данный террористический акт пришлось отменить. С Винницы у нас приехало трое, я, Андрей и yes. ЕС. А что у вас было с собой? Э, два автомата, э, РПГ-муха и несколько гранат. ГЕС должен был стрелять по людям, Вита его должна была прикрывать Морган должен был стрелять по людям, Вита его прикрывать. Андрей должен был кинуть тротиловую взрывчатку в толпу. Первого числа, поскольку у нас не получился террористический акт, было принято решение обстрелять блокпост ГАИ, который находится на Воровском проспекте цель обстрела по возможности заводить э, их табельным оружием, автоматами и, возможно, какими-то еще средствами связи или денежными средствами. Вчера они приняли решение э, ограбить заправочную станцию. Э, когда мы туда приехали, они вышли, не, заехали в лес, я стал в лесу, они пошли на заправку. После того, как они э, их не было тоже около двух часов, когда они вернулись. Э, сели в машину, к Кассу мы поехали, но нам на пути попались под работники служб, э, милиции, милиции, и началась погоня, перестрелка. Потом, когда во двор заехали, началась перестрелка, и там, в принципе, все и закончилось.